Всем привет! И сегодня мы с вами посмотрим мини-расклад. Стучит, гремит, дверь откроет и сердце успокоит. Стучит – это событие, которое буквально вот-вот-вот. Гремит – это то, что последует за ним. Дверь откроет – это может быть какие-то люди, либо ситуации, которые действительно вам откроют новые двери. Ну и сердце успокоится – это то, к чему все приведет. Здесь ничего конкретного загадывать не надо, карты сами все расскажут. Просто можете назвать себя любимую по имени вслух или про себя, представить себя. Это в любом случае расклад такой, опять же повторюсь, мини-мини, и он на ближайшее время. Пока я перетасовываю колоду, хочу, конечно, всех поблагодарить, кто подписался на мой канал, кто оставляет комментарии, кто ставит лайки. Спасибо вам огромное. Для тех же, кто не успел подписаться, нажимайте на красную кнопочку, а также не забываем нажимать на колокольчик, чтобы вовремя получать уведомления о новых видео. Для тех же, кто хочет записаться на индивидуальную консультацию, под этим видео указан номер моего WhatsApp. Пишите. Обязательно вам отвечу. Ну что, все настроились на расклад? Приступаем? Так, первое. Что же стучит? А стучит момент победы, триумфа, достижения какой-то цели. И действительно здесь идет состояние, когда вы и сами собой гордитесь, и когда вас могут ставить как образцом для подражания, да, то есть типа смотрите, вот захотела, сделала, захотела, достигла, да, то есть у кого-то это может быть момент, когда вы будете общаться с некой личностью, которая чего-то прям достигла, да, то есть является как может в узком, может в более расширенном кругу, да, то есть такой личностью заметной, которая на слуху. Кроме того, все-таки это состояние такое приподнятое, активное, прелестное, да, то есть, ну, здесь стучит вот действительно какое-то, может быть, неожиданно даже для вас, событие, которое вас очень порадует, которое для вас будет крайне приятно. Ну, давайте немножечко добавим. Смотрите, для кого-то это момент, когда перед вами раскроются какие-то новые шансы, новый шанс точнее. И вот здесь вы не будете медлить и вовремя его успеете схватить. Это вот, знаете, когда вы выигрываете чуть ли не джекпот, да, то есть почему? Потому что вот молниеносно в одну секунду среагировали так, как надо, да, то есть и получили то, на что даже не рассчитывали, да, то есть, ну, имеется в виду в лучшем смысле, достигаете даже больше, чем вы хотели. Ну, давайте немножечко еще добавим. Но опять же, по тузу кубков это прекраснейшее расположение духа. У кого-то, кстати, может быть, вы будете на какой-то встрече где-то в таком месте, где вы можете прекрасно, душевно проводить время, да, то есть и где действительно услышите о себе какие-то похвалы, какие-то приятные моменты. То есть, ну, здесь в любом случае стучит для вас самое прекрасное и самое замечательное. И для большинства вы даже этого пока не ожидаете. Так, гремит. Что же у нас? Десятка пентаклей. Ну, смотрите, во-первых, это хорошее, прекрасное финансовое положение, финансовая стабильность, когда эта сфера вас не тревожит. Для кого-то это действительно как проводить время со своей семьей. И здесь имеется в виду семья не только муж и жена, да, то есть это также родня, близкие, да, то есть родственники ваши какие-то. Если все ваши родные далеко, да, то есть либо, ну, у каждого своя ситуация, может их нет, это проводить время с теми людьми, которые действительно вас воспринимают как членом своей семьи и к которым вы крайне расположены и чувствуете себя вот, ну, действительно как дома, да, то есть вот эта вот теплота, когда вы просто наслаждаетесь тем, что происходит вокруг вас, когда вы знаете, что вокруг люди любят и ценят друг друга, и вы там, ну, скажем так, часть этого всего, то есть такое теплое, уютное, прекрасное состояние. Для кого-то это действительно может быть там поездка к родственникам, либо просто провести опять же время с родственниками. Ну, давайте все же немножко добавим.
Так, ну, смотрите, вот здесь момент. Следите все-таки за спиной, да, то есть, чтобы не было проблем каких-то именно там застудить, простудить, надорваться, да, то есть, в любом случае, если даже это произойдет, вас поддержат, вам помогут, но лучше вот таких моментов избегать. Для кого-то это как конец всего самого плохого, отвратительного и сложного, да, то есть, ну, не люблю, конечно, эту фразу, но здесь уже из разряда хуже уже не будет, да, то есть все самое отвратительное, что могло произойти, оно произошло, и вот впереди у вас расцвет, да, то есть начало нового этапа, начало новой прекрасной жизни. Зачастую, да, действительно, момент этот довольно-таки болезненный, может быть, как физически, действительно, может быть, также и эмоционально. Ну, бывают разные моменты. Ну, давайте еще добавим. А вот здесь, смотрите, вы будете заниматься как двумя делами одновременно. По двойке пентаклей это как за двумя зайцами гонитесь, и обоих умудрились поймать, и от обоих получили результат. То есть здесь умело либо находить общий язык с несколькими людьми, с которыми другие могут никак даже не соприкасаться, либо же это как заниматься и семьей, и своими делами, да, то есть в общем и целом умение балансировать в общении, умение составлять четко свой график рабочий, благодаря чему, ну и рабочий, и деловой, и жизненный, да, то есть благодаря чему вы действительно как фокусник умело достигаете в нескольких направлениях того, чего вы хотели. Ну, скучно по этой карте не бывает, как правило. Так, хорошо. Дверь откроет. Так, смотрите, а дверь откроет какое-то новое переосознание, трансформация души. Но трансформация не как по смерти, да, то есть когда все отмирает и вы начинаете смотреть на все по-другому, а это когда вас со временем догоняет, да, то есть, вот эти события произошли потому-то, потому-то, а если бы вот этого не было, то не было бы там и другого. Для тех, у кого были моменты болезненные, душевные, это приходит отпускание там обид, переживаний, да, то есть это вот когда душа именно делает какие-то выводы и с легкостью отпускает все то, что тревожит. Кстати, у кого-то по карте суд это может быть как воздаяние неким тем лицам, которые по отношению к вам были несправедливы. Так, ну вот здесь смотрите, будет все-таки какой-то такой момент, когда вам придется отказаться от того, что вам очень сейчас хочется. Вот, к примеру, чем-то заняться, куда-то съездить, да, то есть, но здесь отказаться не совсем, а как перенести это. И придется взамен заняться тем, что вы не хотите, но вам это необходимо. И это действительно принесет вам пользу. А у кого-то это может быть как ночная такая поездка, дорога, да, то есть у кого-то, опять же, может быть внутреннее состояние, что я не хочу никуда идти или не хочу идти туда, но как бы вы не хотели, да, то есть как бы вы там не отнекивались, сделать это придется, это раз, а во-вторых, для вас это обернется во благо, это два. Так, ну и простите, пожалуйста, завершается это все налаживанием вашей жизни. У кого-то это стабилизация финансового положения. Сказать, что будет прям мега-вау улучшение, нет. Но здесь постепенно, стабильно, планомерно, без спешки вы достигаете того, что хотите. Для кого-то вы налаживаете свой образ жизни, уклад жизни. И, кстати, у многих он волей-неволей может поменяться. Да, то есть было, допустим, все до чертиков предсказуемо, но здесь влились вот какие-то такие события, что пришлось что-то поменять. И это поменять для вас тоже станет, опять же, на долгое время стабильным, да, то есть, но и при этом для вас это будет максимально комфортно, максимально легко, максимально хорошо. Ну и последняя позиция, это у нас сердце успокоится.
Так, ну смотрите, для кого-то прислушивайтесь четко к своим снам, потому что могут быть вещи и сны. У кого-то прислушивайтесь к своей интуиции. Она может четко вам говорить, что нужно, что не нужно, да, то есть это вот как прям ощущение, блин, ну чувствую, не надо идти, или там, ой, ну не надо так поступать. У кого-то это могут быть все-таки, как ни крути, немножко перепады настроения, либо же это может быть момент недоверия какому-то человеку, да, то есть, ну, давайте немножко, кстати, могут быть также моменты сплетен. Давайте посмотрим, к чему это все. Ну, смотрите, если вы прислушаетесь к своей интуиции, вы получаете для себя максимально много полезного. Если про вас будут ходить какие-то сплетни, то мало того, что эти сплетни вам никак не навредят, так они еще почему-то каким-то образом, волей-неволей, но обернутся для вас во благо. Если вы думали, что какой-то человек с вами нечестен, да, то вот здесь идет момент того, что, во-первых, вы поймете, что им двигало, да, то есть и четко увидите, поймете, почему у вас были эти сомнения, да, то есть и успокойтесь, но успокойтесь, понимаете, как не с расходом этого человека, а просто с убиранием вот этого состояния недоверия, тревожности, да, то есть почему? Потому что раскрывается момент объяснения. Кстати, если вы думали, что какой-то человек не хочет рядом с вами там находиться или не особо тянется, то как раз-таки вы увидите то, что на самом деле, да, то есть вы нужны этому человеку, что он тянется к вам. И здесь это не только любовная сфера касается, это может быть и дружба, и работа, да, то есть вот в каких-то моментах. Вообще по этой карте, да, то есть девятка кубков, это как исполнение некого желания, к тому, что вы стремились, к тому, что вы хотели. Ну и, конечно, это же эмоциональная наполненность, да, то есть состояние такое счастья и радости. Хотя какие-то перепады, да, то есть либо сомнения, тревоги, они могут быть. Ну что ж, вот такой у нас был расклад. В принципе, он довольно неплохой. Да, есть несколько у нас советиков, но если мы знаем, к примеру, что нам предстоит какой-то сложный этап, мы можем его смягчить, а может и вообще обойти какие-то острые углы. Желаю всем счастья, радости, любви и достижения поставленных целей. Пока-пока. До новых встреч!